Рекомендую посетить канал, который называется Куибер. На этом канале вы найдете кучу всяких интересных роликов, а также обращения к подписчикам. Ссылочку на этого челика я оставлю в описании под видео. Perеходите и подписывайтесь. For the watch, Prezi plain Jane, Yamagini chain, rest in peace to my superior. Hermes Linker feed a village in Liberia. TMZ taking pictures causing my hysteria. Это все произошло в 2020 году. На тот момент я не помню, сколько мне было. Но я точно помню, что я был взрослым. По-моему, 12. Ну, короче, неважно. Моим страхом стал лес. А почему? Сейчас расскажу. Когда я в Сибири гостил у бабушки, я всегда любил ходить в леса. Бывало, уйдешь в лес и до самой ночи. Одна такая походка породила у меня шок и страх. Однажды я пошел опять в лес. Был вечер, и только я зашел, как мне на голову упало что-то тяжелое. Я сначала не понял, что это было, а потом пригляделся. Это кость была. Чего, блин? Спросил я сам у себя. Потом черт меня потянул посмотреть вверх. На том дереве, с которого на меня кость упала, там какое-то мясно-кровавое месиво было. А потом вдалеке я услышал это. Вдали я услышал сирену. И сразу вспомнил игры с такой же сиреной. Я залез на дерево, дабы хоть как-то увидеть исток этого звука. И когда я увидел, что это было, я чуть было с дерева не упал. Там вдалеке я увидел что-то двумя сиренами. Вроде бы это был столб. Но он ходил. Он не стоял на месте, он ходил. И, судя по всему, он увидел меня. Ах да, я совсем забыл сказать. У нас там во время всей этой истории зима была. И да, тот самый столб заметил меня и побежал ко мне. И, конечно же, я упал с дерева. Но, слава богу, упал в сугроб и серьезных травм не получил. Зачем ты пришел ко мне в лес? Услышал я близко. Я пришел за едой здешней. Ну, я тогда пошел. Ты здесь и помрешь. Почему? Не нужно было приходить ночью в лес. После этих слов я рванул бежать, куда глядят глаза. И, как оказалось, прибежал к выходу. Но то самая сиреноголовая нечисть заорала так, что все птицы, которые были в лесу, разлетелись по сторонам. Наверное, улетели совсем в другой лес, потому что не стерпели этого звука. Я же, не обращая на это внимания, побежал к бабушке в дом. Рассказывать про этот кошмар я ей не стал. Так бы еще приняла меня за дурачка какого-нибудь. Это ж я знаю. Уже через неделю я поехал опять в расшиватку. Жил своей нормальной жизнью, ничего не вспоминал. Но потом я услышал опять тот самый звук, который доносился из леса. Тогда, в тот вечер.